Мы дали сознательно отдохнуть ребятам, которые весь сезон на протяжении всего сезона имели игровую практику. В первом тайме вышло 8 человек, которые меньше имели игровой практики. Ну, где-то не получилось, где-то ошибки были, нервозность какая-то была. Ну, хотя второй тайм, я думаю, что где-то мы выровняли игру и концовку первого, думаю, в принципе, счет, то, что на табло, само содержание игры не отображает. Я думаю, что... Два момента, по сути дела, полумомента были, они забили, молодцы, то есть реализовали пенальти. Ну, не буду комментировать, был, не было, надо его смотреть. А так, в принципе, у нас тоже были моменты, единственное, что мы их не смогли реализовать. Вот еще раз повторюсь, что результат на табло, не думаю, что по игре, вот, по самой, по содержанию игры с, с двух сторон. Реализация, да, поэтому. Ничего. Хорошо, что эта игра пришлась уже на тот момент, когда мы уже все задачи турнирного значения решили. Поэтому в любом случае надо было нам где-то проверить и тех ребят, которые не играли в течение сезона. Ну, будем, посмотрим, разберемся, будем двигаться дальше. Вопросы будут? Да, у меня такой вопрос. Ты вышел на замену Чичиков. Как по мне, обострил игру, несколько раз бил поворотом в основной состав он попадает, в свое время он подавал очень большие надежды еще в Полтаве. Ну, Леша, в принципе, все игры отыграл в стартовом составе, то есть у нас... Сегодня вы вышли. Ну, сегодня вышли, потому что мы понимали, во-первых, следующая игра, которую мы играем, она игра дома, и у нас сейчас долгий переезд, три дня всего паузы, Криворог, Горняк, они сегодня тур пропускают, они будут более свежие, все-таки на последнюю игру, конечно, больше ставку делаем, потому что играем при родных болельщиках, Поэтому сегодня и дали 8 человек основного состава отдохнуть. Мы пятерых вообще не взяли в Мариуполь. То есть у нас Бацула не приехал, Щедрый не приехал, Актионов не приехал, Ковалев не приехал, Акименко. Мы вообще их не брали даже. Мы взяли 4 человека 98 97 года, чтобы они почувствовали эту атмосферу, то есть увидели, что такое. Поэтому ничего страшного. Я же, пускай лучше в одной игре влетит эти три мяча. Вот. Будем думать уже, что дома, и сыграем перед родными болельщиками, я думаю, реабилитируемся и покажем ту игру, которую мы можем играть, и добьемся для себя положительного результата. В летнее межсезонье команда будет укрепляться, если да, в какой степени, по каким линиям? Ну, в принципе, конечно, мы бы хотели в каждую линию, чтобы была конкуренция. То есть сейчас при выходе премьер-лигу. Та молодежь, которая работала с нами на протяжении сезона, она уйдет там дубль, 19 Соответственно, мы, конечно, бы в количественном составе и в качестве ну, хотели бы укрепиться. Но у нас еще будет впереди время. То есть есть встреча с президентом. Я думаю, что мы обозначим те позиции, в которых мы нуждаемся и получим на это, скажем, добро от президента. Спасибо. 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 Скажите, пожалуйста, команда уже практически участник премьер-лиги нового сезона. А это всегда требует определенных требований по материальной базе тренировочной. Для этому вопросу у вас как у главного тренера там все вопросы пришли, еще что нужно успеть к старту нового. Не, ну конечно еще есть вопросы. Я думаю, что клубы, у которых все решено, это Шахтер и Динамо. То есть у каждого клуба на сегодняшний день, я думаю, есть какие-то скажем проблемные позиции места, где они хотели бы, ну скажем доработать это все. У нас мы тоже клуб не исключение, то есть у нас есть мелкие недоработки. То есть, насколько я знаю, нам еще аттестат не выдали, не знаю по какой причине. Вроде бы все критерии мы выполнили, но аттестат еще нам не выдали. Наша федерация по каким-то критериям выдают одним, а другим придерживает, поэтому. Ну, будем надеяться, что в процессе. Для нас это тоже опыт. Мы ну, давно уже не были в э, премьер-лиге, помню, если я не ошибаюсь, 13 лет. Вот, поэтому уже те ребята, которые, скажем, э, играли в премьер-лиге, они уже забыли этот вкус. Поэтому посмотрим. В процессе все будет. Конечно, в идеале хотелось бы, чтобы это все было и не было никаких проблем, но опять же повторюсь, что, наверное, у каждого клуба есть какие-то моменты, которые бы они хотели улучшить. Ну, во-первых, хочется поздравить звезду Кировоград, потому что команда заслуженная и досрочно решила выход в Премьер-лигу, имея в своем составе значит, опытных исполнителей. Я от всей души их поздравляю. И желаю, чтобы они на следующий год не затерялись в премьер-лиге, а ставили самые амбициозные значит, задачи. Вот. Ну и также поздравил свою команду. Ну, такой непростой матч был, значит, в котором мы, наверное, лучше реализовали свои моменты, забили хорошие два мяча после комбинации, которые наиграны на тренировке. Ну и, наверное... Заслуженно победили, хотя надо отдать должное звезде, зная, что несколько ведущих игроков не приехало, мы знали об этом. Вот, ну, при всем при этом зирка показала хорошее качество футбола и, и, и значит, создали нам несколько моментов. При всем при этом счет на табло. Мы сейчас безумно рады. И поздравляем болельщиков Мариуполя, что у нас есть хорошая команда которая играет в тот футбол, который я обещал, придя сюда в команду. Вопросы будут? Валерий Сергеевич, вот в команде много молодых игроков, и если не по сегодняшней игре, а в целом, не можете как-то сказать, не считаете, что команде опыта не хватает или наоборот? Вот именно... Не, ну, безусловно, особенно если взять осеннюю часть, то, конечно, мы много растеряли очей, но, опять же, мы были в поиске если вы видели по ходу чемпионата, значит, мы три раза поменяли систему нашей игры, значит, тактическую расстановку и принципы ведения игры. Мы тоже находили, находились в поиске, но ближе к концу чемпионата нащупали, наверное, то идеальное сочетание, когда и зимой качественно, значит, добрали тех футболистов атакующей линии, которые нам в осенней части явно не хватало. А так, конечно, опыта не хватало. Еще да, будет вопросы? Да, у меня вопрос. Вот команда уверенно провела финишный отрезок. И, наверное, единственное, о чем могут сожалеть мариупольские болельщики, что чемпионат заканчивается. Хороший ход у Ильичевца. Вот остался один поединок я на трибуне слышал опасения, вот удастся сохранить этот состав, потому что у, у, у Мариупольской команды много арендованных игроков, и в первую очередь э, нас интересует Артур Загоролько, 5 матчей, 6 голов, включая поединки, поединок с молодежной сборной. Вот об этом несколько слов. Вонки, Кисиль, Грин, те, которые определяют атакующие команды. Мне сейчас пока сложно сказать. Многое будет зависеть от руководства и посмотрим. На данный момент я могу говорить только о футболе. А как будет, посмотрим. Жильевич, вопрос. Как идет восстановление после травмы Максима Илюка? Да плохо. У него по-прежнему чувствуется боль. И... Не знаю. Будем обследовать, но, ну, по крайней мере, на данный момент затянулось его выздоровление, что, ну, конечно, нам бы хотелось, чтобы Максим был в строю. Считаю, что Артур рулька очень мощно и качественно и полезно для команды провел эти игры. Да и не только он. Тут можно за каждого футболиста. Говорить. Это последняя пресс-конференция в этом году. Если можно, вкратце, итоги вашей работы за год. Ну, итоги я не буду подводить. Есть специалисты, есть... Вы журналисты, которые должны дать оценку, только объективную. Со своей позиции ну, а, мы поговорим внутри команды и обсудим, что у нас получилось, что нет. Потому что не бывает такое, что команда строится за полгода или за год. Когда еще она собирается на спешку